На мое животное не может быть аллергии. Да она с нами с рождения живет, и все было нормально. Правда в том, что гипоаллергенных кошек или собак не бывает. Все животные одного вида обладают одинаковым набором белков. Но у отдельных особей концентрация может быть разная. Это зависит от возраста, породы, состояния здоровья, ухода за животным и так далее. Аллергические проявления могут начаться внезапно, в любое время, и неважно, сколько животное живет с вами. Это связано с изменениями в иммунной системе. Поэтому при появлении симптомов обязательно покажитесь врачу-аллергологу.